Что может создавать неприятный звук, скрежет, шум и так далее с задней правой стороны у Volkswagen Passat B5 GP+ 2002 года выпуска. Правильно, это защита заднего тормозного диска, которая изрядно сгнила. Как вот видно, одно из мест трения тормозной диск. И второе место, где видно было активное трение тормозного диска о защиту. Защиту не пришлось срезать, она самостоятельно отвалилась. Так что это одна из причин, почему может быть что-то шаркать сзади, с правой или с левой стороны. Volkswagen Passat B5 2002 года выпуска.